Муж с женой идут по городу. Какой-то незнакомый господин элегантно снимает шляпу и здоровается. Муж: ты видела, какой вежливый? Жена: вежливый, зато храпит, сволочь, как извозчик. На всех женщинах жениться невозможно. Жена против. Отпустил жену погулять с подружками со словами: ты расслабься, хорошо отдохни, беспокоить не буду, звонить не буду. Уже думаю, хоть СМС написать ей, что ли. Все-таки третий день пошел, как отдыхает. До свадьбы у нее на лице всегда было много косметики, поэтому я считала ее очень красивой. Теперь я знаю ее как облупленную. Милые женщины, для счастливой семейной жизни необходимо мужику: первое — дать пожрать, второе — дать. Все. Супруги, не заглядывайте в телефон друг друга. Помните, меньше знаешь, крепче любишь. Со своим мужем Роза Марковна прожила не очень-то ладно, зато какая из нее получилась вдова. Когда женщина ругается матом, это некрасиво. А когда она работает на двух работах, а муж лежит на диване, вот это красотища. Я просто спросила мужа, помнит ли он, какой сегодня день. Испугать мужчин так легко.